привет, друзья, и с вами Женя, и сегодня мы будем играть в Майнкрафт, как обычно, и мы будем строить, короче, я вам покажу сегодня, как сделать камин. Ну что ж, поехали. Итак, и для начала мы создаем мир какой-нибудь там, такой, пофиг. Заходим в него. Тун-ду-ду-ду-ду. Как вы видите. Итак, нам понадобится кирпич. Вы можете строить из камня, мне без разницы. Ну, если не вам, короче, как на ваш вкус. Вам еще понадобится адский камень, и вам понадобится, очень понадобится. Вам понадобится огниво. И еще вам понадобится... Так, что... Ой, тьфу ты, блин. Огниво вам понадобится. Стеклянная панель вам понадобится. И на ваш вкус вы можете взять железную решетку, стеклянную панель или дубовый забор. Железную вот эту фигню. Короче, вам что еще вам надо-то будет? Ну, в принципе, все. Так, давайте их сделаем. Раз, два. Давай. Вот, короче, мы сделали. И вот это мы делаем 4. Потому что нам это не надо то, чтобы сделала там земля или что это еще. Потому что огонь может перейти туда или даже воспламениться, и вашему дому хана. Если вы, конечно, делаете в доме камин. Ну, я уверена на 100%, то, что вы делаете камин дома. А кто ж его не знает, то, что вы делаете камин дома? Ну, в принципе, все знают то, что типа вы делаете камин дома. И никому удивить. Ой, нет. Может быть и удивить, но очень плохо. Так, а теперь мы берем кирпичные ступени. Да, нам еще ступеньки понадобятся. Короче. Да блин. Ступеньки. Теперь поджигаем, потому что больше у нас нету туда выхода. Ну, входа. Да блин. Нет. Вот так вот заставим только одну. Теперь берем кирпичные ступеньки. И вот так вот все это закрываем все. Блин, у меня Майнкрафт жутко лагает, так что если у вас подобные логины, тогда просто перезагрузите. И вот все, ваш камин готов. Если еще добавить там, не знаю, трубу и сделать здесь вот где-то вот здесь вот так вот и добавить трубу, то это будет обалденно. Но тогда придется расстаться с лесенкой, кирпичными ступенями. Ну что ж, ребят, я надеюсь, что это вашу попку подогреет. То есть, короче говоря, и мне придется заканчивать это видео. Ой, как я замерзла, надо бы попку подогреть. Как хорошо-то. Ну, в принципе, так. Ну что ж, ребят, я надеюсь, что вам понравилось. И вы поставите мне лайки. И на этом все. А с вами была Варя. И всем пока. Ждите новой серии с как сделать джакузи. Всем пока.